Видеообзор нашего апартамента. На входе шкаф зеркальный, кровать, диван на 140 ширина. Это у нас выход на кухню, зона кухни. Здесь у нас телевизор находится и санузел. Зеркало, унитаз, приспособление для биде, предметы гигиены и все остальное прочее, все имеется у нас. Душевая кабинка. Ну, здесь заходим на кухню, у нас стол складывается, можно убрать при необходимости. Моечка, варочная панель. Здесь у нас находятся предметы кухонная, вся утварь, посуда, все самое необходимое. Холодильник двухкамерный, микроволновка, печь, чайник, все есть.